день начался очень хорошо. Мы приехали поздравить нашего дорогого друга Диму с днем рождения. Мы Диму будем всегда любить, потому что Дима очень образованный человек и нам всегда может что-то новое, интересное рассказать. Горжусь им. Дима совершенствуется с каждым днем все больше и больше, и он достигает все новых успехов. Ну и вообще он все знает, много чего знает. Димка, я тебя поздравляю с днем рождения. Я его очень люблю. Я хочу, чтобы он был просто счастлив и, безусловно, любил нас с мамой.